Чье сердце ваше ли, мое ли, летело вскачь, летело. Поэт лучезарных снов и победительных напевов. Надменная и растерянная, чеканная, могущественная. Так говорили о Марине Цветаевой современники 100 лет назад. Искусствоведы по сей день изучают ее творческое наследие, сходясь во мнении, что она обладательница громадного дарования, которое не вмещалось ни в судьбу, ни в эпоху. И вместе с тем растет и ширится народное движение «Цветаевские костры». Фестиваль с таким названием состоялся в Лесном уже в 7-й раз. Его инициатором выступила профсоюзная организация комбината «Электрохимприбор», а вскоре песенно-поэтический фестиваль поддержал Центр «Современник» и другие учреждения культуры. И встреча вышла на городской уровень. Марина Ивановна жила на сломе 2 веков, между 19. Самое непростое время, но именно вот в то время, значит, она была самым ярким представителем. То есть за свою короткую жизнь она оставила нам такое богатое поэтическое наследие. Мы не повторяемся в своих мероприятиях, ищем новые подходы, ищем интересных исполнителей и стараемся, чтобы каждый раз этот костер был запоминающимся. Песенно-поэтический вечер под открытым небом действительно вызывает у горожан неизменный интерес. Добавим, что предшествует ему конкурс чтецов, впервые организованным в прошлом году. В этом году был 2-й городской конкурс «Читаю Марину Цветаеву». Чтецов было 12 человек. Это больше, чем было в прошлом году. То есть я думаю, что в следующем году их будет еще больше. Вообще изучать поэзию Марины Цветаевой можно просто бесконечно. И если ты что-то любишь, что-то тебе нравится в поэзии Марины Цветаевой, оно остается у тебя в душе. Для меня стихотворение Цветаевой не запрещай себе творить. Вот оно прямо мое. Вот оно прямо мое, оно во мне будоражит все, что только можно будоражить в моих мыслях, в моем сердце. Не запрещай себе летать. Не вспоминай, что ты не птица. Ты не из тех, кому разбиться гораздо легче, чем восстать. Во время фестиваля состоялось оглашение итогов конкурса чтецов. Победителем признана Надежда Егупова, сотрудница комбината «Электрохимприбор». Я пела про судьбу злодейку, и с раззолоченных перил ты мне не рубь и ни копейку, ты мне улыбку подарил. Но старый князь узнал затею, сорвал он с сына ордена и повелел слуге лакею прогнать девчонку со двора. Очень трогательные стихи у Марины Цветаевой, очень такие женские. Вот для нас, девочек, там есть и любовь, и печаль, и радость, и разлука. Ну, как-то каждый человек, наверное, проходит эти этапы в своей жизни. Отметим, что вместе с дипломами обладателям призовых мест вручили сладкие подарки, символически связанные с памятью поэтессы. 900-й отдел комбината ЭХП специально для фестиваля приготовил яблочный цветаевский пирог. И еще один конкурс, совершенно новый, в этом году профсоюзный комитет предприятия придумал для тех, кто хочет рисовать. Он называется «Портрет Серебряного века». Тема объединяет всех поэтов того периода и дает отклик на их произведения. В разных номинациях конкурс назвал 5 имен победителей. Среди взрослых Татьяна Сидорова и Анастасия Михайлова. А в детской категории Андрей Контеев, Даша Ознобихина и первое место заняла Додонова Дарья, 8 лет, с аппликацией «Госпожа Осень». Замечено уже не раз. Талант поэта и его чудесные произведения пробуждают творческое горение у людей окружающих. И, конечно, не случайно звучат песни. И на стихи Цветаевой, и совершенно новые, посвященные поэтессе и самому фестивалю. Сердца отчаянно забились в любви цветаевских стихов. Ее на крылышках носили печуги, искры от костров. Это уже не первое фестивальное произведение, написанное Александром Митрохиным. На этот раз автором текста стала Елена Авдеева. На одном из фестивалей здесь она была. Это было, наверное, года 4 назад. Но я слышал, как она выступала с этими стихами. Лично я был не знаком.
Ну, вот перелистывая, перечитывая вот эти материалы, которые после костров, вот на эти стихи наткнулся, ну и вот как-то музыка легла. Добавим, что творческие коллективы и учреждения культуры города, как и в прошлые годы, поддержали фестиваль выступлениями, книжной выставкой и другими материалами. А для вас самое главное, чтобы с сегодняшнего мероприятия вы унесли частичку тепла вот от того огня, которым насыщена вся поэзия Марины Ивановны Цветаевой. Наталья Логинова, Алексей Тетерин, Алексей Коваленко. «Спектр мои».